Вы на канале Spottigen. Сегодня я покажу вам мои покупочки с шопинга. Вот они! Давайте посмотрим. Первое, то, что я вам покажу, это полимерная глина. В следующем видео мы будем из нее лепить брелочки там. Очень прикольные вещички. Вот. Дальше, мои дорогие, я вам сейчас расскажу кое-что. Скоро, 16 августа, у меня будет день рождения. Вы же, наверное, догадались. Ну ладно. Вот. Мне купили такую вот свечечку. Она очень красивая. И она переливается. И не бойтесь, она не сломана. Вот. Второе тоже относится к моему день рождения. Это шары. 10 штук. Кстати, это все называется хамелеон. Это 10 штук тут всего. Вот. Дальше это бьюти. Вот такие вот резиночки и розочки. Кстати, это одна резинка. Вот. Они очень красивые. Вторая резиночка. Такая вот джинсовая. Мне тоже очень понравилась, потому что джинс, я люблю такой материал. Вот, она тоже очень красивая. Второе, это для моей подруги Ани. Вот. Такие вот резиночки, пружиночки. Они очень хорошие. И бомбочка. Она кокосовая. Вот. И очень здорово пенится в воде. Вот. И вот такая вот помадка. Сейчас я ее открою и понюхаю. Чем же она пахнет? Может быть, тортиком каким-нибудь. А может быть, клубничкой. Кто знает? Кто знает? Вот. Она пахнет такой вот очень-очень приторной клубничкой. Да. И очень красивая. Латуаль. Это вот такие все мои покупочки. Красивые. Можно даже есть. Есть. На день рождения покупочки. Творческие покупочки. И бьюти покупочки. Вот такой пакетик. И, кстати, мои дорогие, я разыгрываю полупальцы. Они очень такие хорошие. Вот такие полупальцы. Видите, они хорошо гнутся. То есть, кто занимается гимнастикой, тому они могут достаться. Рассказываю условия конкурса. Первое. Надо подписаться на мой канал. А второе. Надо написать мне в комментариях ваш идеальный день рождения. То есть, может быть, у вас был этот день рождения, а может быть, можно его и самим придумать. До скорых встреч! Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. А если вы подпишетесь, то будет ваш приз. Пока-пока!